И снова всем здравствуйте! Сегодня у нас Sportage рестайлинг G4NA. Как обычно, как у всех, постукивать, побрякивать. Автомобиль начинает... Ой, пробег у нас 91 тысяча по одометру, год у нас 2014. Вот многие стали удивляться, да, действительно, там 12 год, 14 год, пробег 90-100 тысяч, типа мотано, не мотано. Ребята, у нас у самих Avensis 2006 года 170 тысяч, по-моему, пробег. Мы покупали его новым. Просто-напросто на автомобиле мало ездят. И очень много кто так делает. У друга там Opel 2000 Astra 2012 год, по-моему, у него пробег вообще 50 тысяч. Он на нем крайне редко ездит. И так далее. То есть, да, у папы большой пробег, у меня большой пробег, потому как много ездим. Но многие люди очень мало ездят. Поэтому учитывайте это тоже. Не надо думать, что все постоянно живут в машине, все постоянно там с утра до вечера на ней катаются. И у всех там пробеги за 200 с лишним тысяч. Нет, это неправда. Большинство людей все-таки мало ездит на машинах, поэтому вот такие вот пробеги на одометрах потом мы видим. Так, ну что, давайте будем сейчас разбирать, полностью все дефектовать, промерять, вымерять, то есть смотреть, естественно, что нужно менять, что не нужно менять. Опять-таки, многие начинают говорить, вот это, как говорится, надо менять все подряд, и так далее. Зачем это оставлять, то оставлять. Ребята, зачем это менять, когда оно в нормальном состоянии еще проездит больше, чем вот в данном случае, да, на одометре есть. Естественно, мы это не будем трогать, потому как первое, незачем, лишние деньги. Второе, запчасти печальные, очень печальные сейчас идут. Естественно, мы это не будем трогать. Made in China ставить не хочется вообще. Еще раз говорю, сейчас многие поставщики стали как делать, раз Made in China отказываются, обратно принимают их, достают их из упаковки Made in China, переклеивают Made in Korea и продают дальше. Вот такие вот дела. Будьте аккуратны, бдительны. Перед тем, как менять все подряд и так далее и тому подобное, вы сначала посмотрите, а надо ли это менять. Ну, меньше слов, больше дела. Работаем. Навесное поснимали, к навесному вопросов никаких не имеется, ремень нормально, генератор нормально, помпа не шумит, не бежит, все с ней хорошо. Все шланги также поснимались нормально, нигде ничего не полопалось, не поломалось, фишки, защелки, все хорошо. Катализатор в данном случае стоит на автомобиле еще. Естественно, будем отворачивать верхнюю лямбду, смотреть, в каком он состоянии. Там уже принимать решение, надо, не надо удалять. Антифриз был мененный, красный залитый зачем-то, хотя пробег-то еще небольшой. Естественно, будем заливать обратно уже новый, зеленый. Мотор внутри имеет, ну, в принципе, довольно-таки чистый на цвет. Даже снизу, обычно снизу копчененькая все, цепь не вытянута. Натяжитель практически не вышел, все натянуто, все хорошо. Вот эти цепи гораздо, еще раз говорю, дольше ходят, чем наподобие, которые стоят на Солярисах. Так, ну что, сейчас убираем ГРМ, распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндре, что там у нас происходит. Кстати, по поводу компенсаторов, то есть мотор пока стоял, прогревался, то туда-сюда, то брякает, то не брякает. И довольно-таки это сильно проявляется в данном случае, поэтому компенсаторы будем менять. Стук стоит неимоверный, практически до самого, уже до рабочей температуры прогрелись, и все равно то раз через раз брякают, не брякают, поэтому меняем. Ставим от немецкого автомобиля. Корейский ставить мы не будем, а именно аналог от немца. Так, ну что, по поводу еще хотел сказать в комментариях, ребят. Еще раз говорю, кто будет там пиарить какие-то другие каналы на нашем канале, естественно, будем удалять и банить. Ну, это мы не приемлем. В принципе, мы другие каналы не смотрим, никогда никому ничего не пишем, нам это не интересно. Своих забот, работ хватает и не позволим, еще раз скажу, рекламировать другие каналы за наш счет. Извините, как-то так будем банить. Так, ну что, будем приступать к монтажу, демонтажу ГБЦ. Работаем. ГБЦ снято у нас. В первом просто пятно рабочее, в четвертом задиры пошли. Ну, естественно, росточка выйдет, слава богу. Вот что значит делать в начале. Тут уже без всяких проблем, ты понимаешь, что это все дело выйдет 0,5. Слава богу, гильзовать не придется. Ну, как обычно, вот это место у них опять-таки далеко от болта, аппендикс. Начинают потеть маслом все это дело. Если надо больше мазать герметиками, то, к сожалению, это иногда не помогает. Так, ну что, сейчас
Осталось у нас 3 болта крепления блока. Достаем, сзади все отвернуто, промежуток отвернутый, крепление выпуска тоже отвернуто. 3 болта, достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал. Разберем насос, посмотрим на него. Так, ну пока на этом все, работаем дальше. Мотор у нас полностью разобран на столе, весь, все, что необходимо. Сделали полную дефектовку, промерили все, что возможно. Начинаем с блока. Первое. Посмотрели, естественно, плоскости. Так. Все хорошо. Нигде ни прогибов, ничего нет. Все замечательно. Поэтому фрезеровку делать не будем. Кто-то говорит, да, для успокоения души надо делать. Ну, ребят, для успокоения души, вот мы видим своими глазами, что все нормально. Нигде ничего нет. Для этого, поэтому нам спокойно. А не после фрезеровки. А тем более некоторые делают плоскошлифование. Плоскошлифование нужно делать в хороших станках, хорошими руками. Бывает такое, что после плоскошлифования все завалено еще хуже, чем было. Поэтому имейте это в виду. Для красоты просто так мы не делаем. Зачем лишние деньги отдавать, когда и так все ровненько. Старую прокладочку уберем, все отмоем, все будет замечательно. По цилиндрам. Первый, второй, третий, четвертый. Сторона впуска. Ну, первый тоже пошел. В общем-то, как-то так это выглядит дело. Естественно, росточка по блоку, больше ничего не требуется. Далее, коленвал пробежались. Он весь сотка в сотку в размере, что коренные, что шатунные. Замечательно. Кто-то говорит, вкладыши нужно. Ну, согласен, да, шатунные в данном случае менять, потому что стоят вот это вот непонятное чудо-юдо, которое стирается тут, без сомнений, да, в таких случаях надо менять. Ну, когда смотришь коренные, но они новые. Что вам в них не нравится? Скажите, пожалуйста, для чего вы хотите их менять? Для того, чтобы просто-напросто было? Так вы перед тем, как менять их, зажмите, пожалуйста, их и пройдитесь нутромером. Возьмите микрометр, выставите нутромер и пройдитесь. Посмотрите, сколько зазор у вас на старых вкладышах, сколько на новых. Перед тем, как что-то там крякать в комментариях. Ну, ребят, верхний вкладыш, ну, новый, абсолютно новый. Ничего в них нету такого смертельного. Что новый, что старый ложишь рядом, все одно и то же будет. Естественно, мы их метим, где какой стоял. Обратно туда же будем все это дело ставить. Естественно, коренные вкладыши мы трогать не будем, потому что, ну, состояние новых. Далее, насос. Что вам в нем не нравится? Все, даже заводской хон через просматривается это дело. Шестеренки тоже, заводской хон просматривается. На рабочих поверхностях ничего нет, все с ними хорошо. Зачем? Чтобы было, чтобы просто вот так вот взять и поставить, ну, для красоты, ну, тоже так себе сомнительная затея. Тем более такая тенденция появилась на масляных насосах. Лопается пружинка. То есть в подаче, в клапане сброса давления масла лопается пружинка, пропадает давление. Ну, такие качественные запчасти. Имейте это в виду тоже, пожалуйста. Перед тем, как говорить, что надо все подряд менять. Далее по поршням. Давайте сначала катализатор посмотрим, потому как он тут мешает нам эндоскоп. По катализатору все понятно, ну, тем более близко посмотрели, да. Все видно, все прекрасно видно, все полетело. Вон там аж на кусков не хватает. Естественно, это дело надо удалять. Замечательно видно, что ему хана. Катализатору, так, по нему вопрос закрыли. Удалять однозначно верхний и нижний оставлять, естественно же, ничего с ним не будет. Даже если будет, ничего страшного. Второй цилиндр. Кольца начали подзалегать маленько, подзасирать их. Первый цилиндр в таком состоянии. Это у нас четвертый. Вкладыши вот эти выкидывать будем, как я говорю, хотя группу-то даже видно, да, но протирает вон видно. Будем ставить нормальные вкладыши. Третий. В принципе, все до боли понятно с этим мотором. Ничего здесь криминального, критичного нет. Поршня, вкладыши, натяжитель, удаление катализатора. Сейчас головку разухарим, посмотрим, в каком состоянии клапана выпускные, большие, небольшие раковины. Просто притирка, замена сальников, либо полный ремонт. Ну, на этом пока все. Сейчас составляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование и будем восстанавливать двигатель.
И снова всем привет! Пришло время собирать у нас Sportage G4, она все готова, все отмыто, блок отмыт, расточен, поверхность не делали, то есть еще раз когда отмыли, промерили ровно, как говорил, поэтому фрезеровка не была сделана. Здесь все отмыто, здесь все отмыто, сейчас припрессовываем поршневую, отмываем коленвал. Коленвал, еще раз говорю, химией мы не трогаем, спиртовые очистители и компрессором хорошо продавать, чтобы ни пылинки, ни соринки не было на нем. Далее поршня, по поводу автовела я говорю, поршня как шли, так и шли, хорошие, то есть и по размеру все, и форму имеют, но кольца поменяли упаковку и, ну, на вид они, скажем-то, так себе, поэтому мы их ставить не ставим, либо ТПР, либо НПР кольца, в данном случае НПРовские будут стоять. Обязательно по поршням у нас 4-5 соток зазора, в кольцах 2,5-3 десятки зазора надо делать. Обязательно промеряйте все кольца, компрессионные, маслосъемные все, потому как если зазора не будет, при первом запуске хорошо нагреете, сзади идет в круг. Будьте аккуратны. Естественно, вкладыши поставим красные, нормальные. Ну, все как обычно, все как у всех. Давайте будем продолжать сборку, укладку коленвала. Блок собран, готов к установке. Сейчас ставим пластину для автомата и монтируем на автомобиль. Все, естественно, крутится одной рукой, все как полагается. Слышно только ширканье колец по новому хону, поэтому нужна обкатка мотора 3000 км, не более 3000 оборотов, чтобы хон с кольцами прикатались. Это тоже обязательная процедура. Ну а так, в принципе, все. По зазорам все нормально везде. В шатунных, в кольцах, в поршнях все хорошо. Так, потребовалось нам для сборки очистители, герметик, масло, колечко, естественно, сюда новое, сальник коренной задний новый, смазка для коренных болтов, растворитель для обезжиривания, в принципе, все, ну и чистые тряпки. Давайте будем приступать к монтажу на автомобиль. Блок установлен на автомобиль, поверхность обезжирена, промежуток привернут. Далее ГБЦ у нас сальники заменены, клапана притерты, раковин больших не было, но слава богу, то есть капремонт ГБЦ не понадобился. Катализатор мы удалили, машина будет прошиваться на Евро-2, как поставим аккумулятор, там буквально минут 15-20. Так. Головка тоже ровненькая, все с ней хорошо. Также старую прокладку все убрали, также обезжирили. Болты мобиловской смазкой, для того, чтобы нормально протянуть. Обезжириваем обычным растворителем. По краям вот этих вот местах будем промазывать герметиком. Обязательно саму прокладку оригинально, естественно, будем пробрызгивать клеем. Компенсаторы лежат новые, так как старые брякали сильно и на горячую даже слышно их было. Ну, в принципе, ничего нового. Все как у всех. Давайте будем приступать к монтажу ГБЦ. Так, ну что, ГБЦ у нас протянуто, тут уже успели собрать, то есть стартер, естественно, все шланги поставили, впускной коллектор, эта сторона собрана у нас. Распредвалы стоят, компенсаторы новые стоят. Далее, ГРМу проблем не было, вопросов никаких ни башмакам, ни к чему. Поставили только натяжитель от НД мотора. Он имеет такую же конструкцию, но только смазка идет по-другому маленько, естественно. Поэтому башмак просверливается дырка. Если у натяжителя сверху отверстие и в башмаке сверху отверстие брызгает масло на цепь, то у этого прямо вот здесь, в нем, в самом поршеньке отверстие идет, сверлится. Дырка в башмаке, также поступает смазка, в принципе, ничего такого криминального в этом нету. А сама конструкция, кто-то спрашивал, одинаковая, что у НД, что у НД. Только у НД вот эти вот усики есть, которые мало-мальски хоть держат, чтобы до конца поршень не защелкивался и цепь не проскакивала. Но опять-таки они очень тонкие, поэтому мы всегда прокачиваем давление масла перед запуском. Свечи выворачиваем и холостую прокачиваем. После этого только уже запускаем. Так, ну что, здесь в принципе все понятно. Сейчас два колечка, естественно, новых, сальник коренной новый. Ставим переднюю крышку, клапанная крышка и навесную. Через час будем автомобиль примерно где-то запускать уже. Работаем. Автомобиль у нас собран, автомобиль готов к первому запуску. Масло антифриз залили, давление масла мы прокачали. Дроссель вымыли, старый антифриз из бачка выкачали, новый залили. Ну, в принципе, все. Автомобиль прошили на Евро-2. Без всякого тюнинга, просто удаление второй лямбды из компьютера, чтобы ошибки это не появлялось больше. Обманки мы не ставим и не советуем, потому как зачастую ошибки все-таки рано или поздно загораются. Чтобы этого избежать, лучше, конечно, прошить автомобиль. Так, далее, ремонт вышел в районе, там, наверное, 110, может, чуть меньше, тысяч рублей. Точно не помню, клиент, естественно же, знает, потому что все цены перед ремонтом мы скидываем. И благодаря компенсаторам, ну, может, чуть меньше 110 тысяч. За все про все, под ключ, то есть за все работы, фильтра, масло, антифриз, удаление, прошивки и так далее. Так,
Далее. Обкатка, естественно, 3000 километров, не более 3000 оборотов. В районе 200 километров нужно будет заменить масло с масляным фильтром обязательно. По поводу масел и антифриза, еще раз говорю, заливайте все жидкости по допускам. Всегда говорю, некоторые пишут, вот вы там на цвет выбираете антифриз. Мы не на цвет, мы по допускам выбираем антифриз, но при этом придерживаемся зеленого цвета, потому как именно в эти автомобили залит с завода зеленый антифриз. Есть Felix GDM красный и зеленый, еще раз говорю, мы придерживаемся зеленого. Главное соблюдать допуски. Красный, зеленый, там без разницы. Это чисто наше предпочтение. Главное допуски. То же самое масло касается. Какая фирма, бога ради, любая, Total, там, после Total у нас недавно пару моторов было идеально кристально чистые, просто-напросто там в районе 100 тысяч пробега было у людей. Разбирали, ну просто чистейшие, это просто отдельно на моторы отправляли. Чистейшие. Такое ощущение, что машина на газу работала, нет на бензине, но при этом, ну, Total, да. Масло хорошее, главное допуск. Поэтому все, весь выбор, конечно же, за вами. Мы придерживаемся опять-таки антифриз, еще раз говорю. И масло. Вот это вот мы заливаем. Ну, в принципе, советуем неплохие масла, как бы проблем с ними нет, очень давно работаем. На зиму 0,30, 0,20, лето 5,20, 5,30, и машина, конечно, горя знать не будет. Главное еще перед поездками прогревайте автомобиль зимой. Не надо, у вас там рабочая температура вроде бы на тахоме, ну, на щитке приборов, но на самом деле масло-то далеко от рабочей температуры, оно еще холоднющее, поэтому на машине сразу газовать, кто-то там садится и все, и поехал, вроде рабочее, антифриз нагрелся, все, газ пол. Нет, конечно, так делать нельзя. Масло прогревается зимой гораздо дольше, прямо очень долго греется, поэтому учтите это, пожалуйста, прогревайте машины хорошо. Бензин 95-й, не потому что он чище, а потому что детонации меньше. Плохой бензин на раз-два убивает моторы быстро очень. Из последнего это вот i30 был, который залипли форсунки, то есть начал валить, рассыпался поршень, и Highlander был. То же самое, залили плохого бензина, прогорели клапана и позадирало поршневую. Моментально там форсунки стоят заводские, но при этом задрало в усмерть. При одной заправке, то есть одна поездка, и все, убило мотор наглухо. Не надо заправляться на левых заправках АЗС, где дешевле там на пару рублей литр бензина сэкономите, но убьете потом мотор. Так, давайте будем запускать. Первый запуск, давление масла, еще раз скажу, прокачали. Поэтому должно быть все нормально. Опа. Так, давление есть, аккумулятор есть, печка выключена. Пробуем. Запустился. Потраиваешь, что ли, такое ощущение маленькое? Работает нормально. Так, ну что, заработало, все хорошо. Никаких ошибок, ничего нет. Пробег еще раз посмотрели. Увидели 97 тысяч, год у нас 2014. Кто-то говорит по рулю, что пробег смотрен, да не может за такой пробег руль стереться. Ребята, лично был Санта-Фе там на 40, на 50 тысячах, не помню уж точно. Но не более 50 тысяч он прошел, у нас руль облез, его поменяли по гарантии. Вот это вот корейское качество, скажем так, не очень хромает. Многие говорят, так вот дешевле Toyota, там напичкано вроде больше, но вот они, последствия того, почему он дешевле, а напичкан больше. Вот это вот все. Кнопочки все позатираются, это все материал гораздо хуже, чем на той же самой Toyota. На Toyota сделано все примитивнее, не так красиво, но материалы получше будут, по износостойкости чевее. И все, естественно, там на пробеге 200 тысяч выглядит так же, как на Hyundai, там, не знаю, 100 тысяч, в 2 раза. Все это дело более-менее стойко стоит. Не надо судить по рулю на корейцах, это, говорю, больная тема. Вот эти вот непонятные, что это за кожа, конечно же, у них. Вообще неизвестно. Здесь еще подогрев руля стоит. Да, подогрев руля. Естественно, он еще и быстрее облазит все это дело. Это личный опыт, опять-таки, наше владение корейцем. Так, стоимость сказал, пробег сказал, год сказал. Давайте послушаем с оружия и заканчиваем. Опа. Что, работает ровно, работает тихо, как и должен работать автомобиль. На этом заканчиваем серию. До новых встреч, до свидания.